Блин, сошел, что ли? Да? Зря камеру включил. Пришел не вот с тиной морской. Блин, я его сейчас все равно выдрюкаю. Кидай туда же, Серега. Офигеть, блин, куда это нафиг? Попробуй медленную проводку. Блин, уже бедная лягушка у меня. Капец. Уже, по-моему, отработала свой срок. Ай-яй-яй. Многострадальная жаба. Это чайка. Вот он опять. Вот он, видишь? Ну и чё, бросил? Кидай туда же, Серёга. Аж мелюзга, блин, разбежалась в разные стороны. Там еще под камышами хороший пасся. Блин, слово какое ты подобрал правильное. Они тут реально пасутся, как на пастбище. Но это уже не чайка. Да вон плюс. Наглый. Да. Да ты чтоб тебя! Ты посмотри, что делает, а? Ну сейчас, вон он опять, там же, прикинь. Кидай. Бля, а что ты туда не кидаешь? Блять, чуть не туда улетело. Не, он ближе сюда.
где-то вот здесь. Но он сейчас укололся уже сколько? Раз 5, наверное. Сейчас не возьмет. Блин, да что ж такое-то? Да нет, остренький еще. Лягушка вся в дырках, вся в порезах. Я говорю, камеру включил, на камеру не хочет клевать вообще. Все поклевки были без камеры, прикинь. Я уже потом это включать начал, когда ну, подсечешь уже, тащишь, блин, уже потом включаю. Только включишь, блин, ни одной поклевки нету. И не дошел, да? Не, он за лягушкой или что? Ух ты! Ах ты, падла! Прикинь, на падении хлюпнул. Лягушку потерял я. И сошел. Ладно. Не знаю, видно было, не видно. Но говорю, как камеру включишь, нету поклевок. А тут прям и камера была включена, и поклевка была. Ну-ка еще раз. Туда же. Нету. Нету. Здесь какие-то были.
Ух ты! Смотри, он вылез и видел? Как будто бы, да, в траве запутался. Слушай, вот эта вот балда не к нам идет? Такое ощущение, как будто она приближается. Давай, так, без пяти. Шесть. Давай еще минут пять посидим. Да ёп, извиняюсь, забыл. Что я все время забываю? А то нам здесь по солончаку придется поелозить. Все, и этот ушел, тоже обиделся, видать. За лягушками охотился. И ни одной не съел. Слушай, ну сегодня вообще с погодой классно повезло, да, Серега? Да. И рыбалка шикарная. И рыбалка как бы состоялась, и, блин, не жарко, да, и ветра нету. На Копчегае такое редко бывает. Пузыри пускают. Что, опять промазал? Вот он был. Давай. Ага. Да. Да. Нет, Серега, я его еще не взял. Но он взял. Блин. Падла. Кобздец. Сидит. Сидит. Блять, у меня этот садок, весло. Я не хочу палку сломать еще. Он
Да. Сейчас, по-моему, так же, как и у тебя. Вот он ушел тоже. Как ты говоришь, целый пук. Но я его чувствую, он там еще. Нет, он там. Он намотал кобздец сколько. Обалдеть. Обалдеть. Что, на глушняк помочь чем-то? Нет, ничем не поможешь. Сейчас я перчатку. Он пока еще сидит. На глушняк, как ты говоришь. Ну, у меня по ощущениям, как будто за корягу, короче. Па. Блин. Ох ты. Стой, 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 стой. Стой, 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 стой. Сейчас я тебе помогу. Я тебя победил все равно. Ой, он, Серега, тоже по самую жопу съел. Стой. Покажу тебе телезрителям. О, давай, плавничок. Вот он. Ох, аж дрожит весь, блин. Ну, змееловы меня поймут. Так, сейчас я тебя буду вытаскивать. Стой. Так, стой, не мажь меня слизью. Опять его чуть-чуть поддразнил. Я видел его. Бурун такой. Вуф. Я его поддразнил. Он опять вышел. Ну-ка, давай-ка. Ух, нифига себе. Посмотри, засунуть не могу. Зубы-то какие молодые. Ох. О, еки его мать. Тоже до самой жопы. Прикинь, Серега. О. Что значит жадно глотает. Вот это вот уже стопудово схода не будет, как говорится. Блин. О, вот такая вот у него пасть. Ничего себе экземпляр. Нифига себе экземпляр. Вот. Серега, у тебя сегодня фиаско. Блин. Блин, куда тебя посадить-то как? Капец, лодка вся. Лёг? Да. Угу. Ты ж туда докинешь, кидай туда. Не докину. Как не докинешь? Длины не хватает. А? Длины не хватает. Ты обрезал ее, что ли? Или что? Вот она, на максимум вылетит. Блин, не. До сих пор еще не размоталась, оказывается.
Так, сейчас я отключусь.